Здравствуйте, уважаемые члены комиссии, уважаемые коллеги. Меня зовут Соломатова Антонина Ивановна. Я являюсь воспитателем детского сада номер 83. И сегодняшний мой мастер-класс называется «Кубики историй как инструмент для развития связанной речи у детей старшего дошкольного возраста». Буквально недавно я для себя открыла такое понятие, как сторителлинг и кубики историй. И сегодня я хотела бы с вами поделиться этой находкой. Вы замечали, как внимательно дети слушают педагога, когда он рассказывает им сказку? И как быстро они начинают отвлекаться, если он читает ее в книге? Что привлекает их в первом случае? Дети больше любят и лучше запоминают импровизированные истории, чем заученные тексты. Чтобы научиться правильно и интересно рассказывать, эффективно использовать это умение в работе, я хотела бы вам напомнить о таком понятии и методе, как сторителлинг. Термин сторителлинг возник от английского слова storytelling и в переводе означает рассказывание историй, способ передачи информации и нахождения смыслов через рассказывание историй. Но в связи с тем, что в России принят закон о госязыке, регулирующий употребление иностранных слов, то термин сторителлинг мы заменили на его перевод, и в дальнейшем это будет рассказывание историй. Рассказывание историй – это повествование мифов, сказок, притч, былин. Сами рассказы могут быть как о выдуманных, это могут быть книжные, сказочные персонажи, могут быть мультипликационные персонажи, а также могут быть и реальные. Это могут быть рассказы о детях в группе, о самом педагоге, о какой-то истории жизни ребенка. Методику рассказывания истории разработал глава крупной корпорации Дэвид Армстронг. Он считал, что истории, рассказанные от своего имени, легче воспринимаются слушателем, они более увлекательные и интересные, чем читаемые в книге. Цель рассказывания истории – это захватить внимание детей с начала повествования и удерживать его в течение всей истории, вызвать симпатию к герою, донести мысль истории. Задачами рассказывания истории является обосновать правила поведения в той или иной ситуации, кто и зачем создал эти правила, систематизировать, донести информацию, обосновать право каждого быть особенным и похожим на других, наглядно мотивировать поступки героев, а также сформировать желание общаться. Нужно рассказывать так, чтобы дети верили, что история интересна самому рассказчику. В рассказывании истории важна харизматичность педагога, хорошее повествование затрагивает чувства ребенка, переносит его в созданный сказочный мир. Педагог должен обладать творческими способностями, навыками актерского мастерства, уметь перевоплощаться, импровизировать и интонировать. Рассказать хорошую историю – это значит рассказать так, чтобы дети увидели действие и захотели поучаствовать в нем. На начальном этапе обучения детская история может быть совсем короткая, буквально 1-2 предложения. Сначала задачу можно упростить, так как не у всех детей в достаточной степени развиты коммуникативные способности. Поэтому составлять историю можно по очереди. Первый кубик бросает ребенок, а следующий педагог. Таким образом, взрослый сможет направлять и корректировать сюжетную линию в нужном направлении. Дети довольно быстро обучаются, уже буквально после 2-3 игр могут свободно составлять рассказы, истории, понимая, как интерпретировать и связать картинки в сюжетную линию, как начинать и заканчивать повествование. Рассмотрим технику сторителлинг и рассказывание истории на примере кубиков истории. Можно купить готовые, которые адаптированы уже для детского сада, а можно и сделать самому. Нужно взять необходимое количество кубиков. И они могут быть сделаны своими руками, они могут быть пластмассовые, пластиковые, может быть это будут деревянные кубики. Затем необходимо найти подходящие по смыслу картинки и распечатать их. На каждом кубике 6 граней. Одну грань на каждом кубике можно оставить как вариант для свободного воображения ребенка. Это знак вопроса или просто белая пустая грань. Каждый кубик должен иметь свой цвет. При составлении рассказа необходимо соблюдать следующую структуру. Сначала выбираем историю, учитывая детский интерес, возраст, программную тематику, выбираем главного героя, если это необходимо, а также жанр. Это может быть фантастика, детектив, может быть смешная история. Далее у нас идет вступление. И здесь вы берете первый цвет кубика, к примеру, это будет зеленый. Цель вступления – это заинтересовать детей, захватить их внимание. Каждая история должна начинаться с призыва к действию. Что-то случается с героем, что-то толкает его на какие-либо подвиги. Для этого чаще всего используем фразы. Однажды, много лет назад, в некотором царстве, в некотором государстве, когда-то давным-давно жили-были, случилось это в одном городке. Затем сказочники описывают главного героя, где он живет, что с ним происходит. В основной части истории описывается основная сюжетная линия. Здесь за основу мы берем следующий кубик. В нашем случае это будет красный кубик. Здесь нам необходимо найти
ответы на вопросы, что произошло с героем, кого он встретил или что, может быть, он нашел, что он планирует делать. Эта часть дает возможность глубже проникнуть в суть истории и ее конфликт. Напряжение сюжета становится здесь максимальным, когда обстановка внутри истории накаляется, до предела появляется неожиданное разрешение проблемы. В итоге находится решение, но оно может быть оказаться совсем не таким, как все его ожидали. Герой выходит победителем. И дальше у нас идет заключение. И здесь мы уже берем следующий кубик. У нас это будет кубик желтый. Здесь появляется решение проблемы. А здесь происходит короткий вывод, заключение. Буквально 1-2 предложения будет достаточно. В случае, если игра происходит с одним ребенком, то необходимо предложить ребенку весь набор кубиков. Ребенок сам выбирает первый кубик и берет его за основу. Таким образом, ребенок плавно переходит от одной картинки к другой и сочиняет необычную историю. В начале работы по технологии рассказывания истории педагог выступает в роли помощника. Одну картинку может выбрать ребенок, а следующий педагог и так далее. Когда игра более 3 человек, кубики кидаются уже по очереди и продолжают друг за другом историю. Воспитатель может начать историю, а дети будут ее продолжать. В истории должен быть интересный герой. Это может быть одушевленный или неодушевленный предмет. Важно, чтобы у героя были какие-то свои чувства, чтобы ребенок мог ему сопереживать или наоборот чему-то научить своего героя. А также, чтобы герой не существовал сам по себе, а жил в придуманном ребенком мире. Рассказ или история, совмещенный с показом сюжетной картинки, помогает более выразительно построить свой монолог, избавиться ребенку от так называемого страха говорения. Рассказывание истории – это интересная техника составления фантазийных рассказов и развития связанной речи. Также данную технику можно применять в коррекционно-развивающей работе с детьми с речевыми нарушениями. Обогатить словарный запас, грамматический строй речи и составить рассказ можно использовать любые лексические значения. На сегодняшний день мы смогли интерпретировать кубики и перевели их с детьми на планшеты. То есть на каждом планшете дети выбирают героя, например, это бабушка, и начинает свой рассказ, что однажды давно на свете жила бабушка, звали ее Антонина Ивановна, к примеру, да, там, Ольга Николаевна, и она там любила путешествовать. И дальше продолжает выбирать следующий планшет, и таким образом доходит до финала истории, и Антонину Ивановну они доводят до конца. Теперь я вам предлагаю тоже сегодня создать кубики истории. У вас на столах стоят корзинки с уже необходимым для материалом для этого. Наклейки. Мы сразу определяем, что это начало истории, зеленые кубики, красные кубики у нас будет основная часть, а желтые кубики у нас являются заключением нашей истории. Картинки распечатаны на самоклеющейся бумаге для вашего удобства, чтобы быстрее справиться с этой работой. Приступаем. Здесь уже кончик для удобства я приклеила, чтобы было быстрее. Сейчас мы с вами будем придумывать какой-то свой рассказ. Он может быть поучительным, он может быть просто иметь общую тематику. Готово? Свободное для размышления осталось. Все отлично. Итак, как мы это будем делать? Сейчас мы будем подкидывать по очереди кубики. Я начну первое, чтобы было удобно всем.
И наш рассказ будет сегодня о Незнайке. Жил на свете давным-давно Незнайка. Он был очень любознательным, и его всегда интересовало, что происходит вокруг него. Теперь вы подкидываете, да. И жил он в ледяном дворце, да? Правильно? Да. Ледяное же. Да. Должна дальше что-то, да? Жил, значит, в ледяном дворце, тосковал, грустил и думал, чем же ему заняться и куда же ему отправиться, чтобы было ему что рассказать своим друзьям, когда он попутешествует. Да? И тут на глаза ему попалась удивительная волшебная книга, которую ему оставил Дед Мороз под новогодней елкой. И было увлекательное написанное приключение Чука и Гека. Он его прочитал, вдохновился и пошел. И ушел он. И ушел он в лес. Это был лес волшебный. Он встретил там волшебного человека. И он ему рассказал, куда идти дальше. Но перед этим волшебный человек вручил ему подарок. Волшебную коробочку, в которой лежал золотой ключик. С этим золотым ключиком он отправился дальше. Но в итоге он там встретил друзей своих, открыли они коробочку, достали золотой ключик и открыли дверь в караоке. И они со всеми друзьями спели в такой караоке. Коллеги, мне кажется, у нас получилась с вами очень удивительная, интересная история. И я для вас приготовила небольшие сувениры с моего мастер-класса. И хотела бы вам их вручить. Это будет открытие, если для вас это новая рассказывание истории, новая техника, и вы готовы ее использовать дальше. А также это творчество, если вы уже знакомы с этой техникой, и также готовы в ней в дальнейшем работать. Пожалуйста, выбирайте и поделитесь своими эмоциями. Да, это для меня открытие. Я буду использовать. Это, кстати, очень интересно. Я не знала, что так можно. Спасибо большое. Да, для меня это действительно тоже сегодня было открытие, и очень приятным открытием. Сразу тоже пошла фантазия гулять, и очень хочется с нетерпением применить это в практике. Даже для взрослых очень полезно развивать. Да. Для меня это тоже было открытие. Творчество. Для меня тоже это было открытие. Очень было интересно, это очень хорошо развивает фантазию, не только у детей, но и у взрослых. Будем тоже пользоваться. Спасибо. Знакома с этой технологией, тоже ее постоянно, частенько использую, очень нравится. Дети вообще в восторге. Да, полет фантазии. Да. Ну, интересно, конечно, занятие. Будем применять в дальнейшем в своей практике. Очень увлекательно. И мне кажется, даже сегодняшний рассказ истории, да, наш сегодняшний, мне как-то кажется, объединил нас, да, то есть мы как-то стали думать в одном направлении. Спасибо вам большое, что вы приняли участие в моем мастер-классе. Спасибо.